Вас приветствует сеть печных магазинов «Про Камины». Меня зовут Владислав. Сегодня мы бы хотели вас познакомить с печью «Свитязь» от белорусского производителя Metabel с интересной функцией поворота вокруг своей оси. Печь имеет эффектный внешний вид. Овальный корпус покрыт термостойкой эмалью муарового отлива. Сверху расположен патрубок диаметром 150 мм с конструктивной особенностью поворота вокруг своей оси. За счет этого печь не может быть подключена через заднюю стенку. Но вам ничего не мешает поставить небольшой стартовый элемент, отвод и подключить печь горизонтально через ближайшую стенку. Сверху и снизу на задней стене расположено отверстие для конвекции. Боковые стенки у нас полые, также служат для конвекции, забирая снизу холодный воздух и выдавая через верхнюю крышку. Диагональ стекла 84 см, оно у нас панорамное, с шелкографией по контуру. Как вы видите, дверца занимает львиную долю лицевой части отопительного прибора и не выглядит инородно, плавно перетекая в корпус. Печь стоит на небольшой ножке, высота от пола до верхней части 107 см, ширина 70 см, глубина 40 см, вес 120 кг, мощность 7 кВт, этого хватает на 140 кубических метров. Ручка дверцы выполнена за подлицо с корпусом печью. Дверца открывается вот так. Под печью скрываются две регулировки подачи воздуха и фиксатор поворота. Печь поворачивается на 360 градусов в любую из сторон. Ножка за собой скрывает подачу воздуха извне. К сожалению, из-за конструктивных особенностей патрубок как таковой отсутствует, поэтому воздух подается либо в нижнюю часть ножки, либо через задний люк. Основание печи полностью повторяет ее форму. Давайте перейдем к дверце отопительного прибора. Стекло крепится двумя плашками снизу и сверху. По периметру дверцы и стекла проложен термостойкий шнур для улучшения герметизации. Запорный механизм выполнен из двух крючков сверху и снизу. За счет большого размера и веса производитель был вынужден установить систему против провисания дверцы, реализованной здесь роликом и ответной частью. Также снизу скрываются два рычага подачи воздуха. Один отвечает за подачу воздуха через колосник, а второй отвечает за подачу воздуха на вторичный дождик и на стекло. Он реализован за счет канала, проходящего на задней стенке и являющейся частью пламегасителя в верхней части отопительного прибора. Воздух проходит над козырьком и попадает прямо на стекло. Также козырек закрывает за собой пламегаситель. Топка отопительного прибора выполнена из вермикулита с отформовкой под кирпич. Снизу расположен чугунный колосник, под которым спрятан зольный ящик с системой фиксации. Давайте приступим к процессу растопки. Для этого будем использовать немного щепы и дров. Дрова здесь помещаются до 45 см. И, соответственно, здесь также присутствует небольшой ограничитель дров, несъемный. И предварительно откроем все подачи воздуха снизу. Ну и прикроем дверь, чтобы лучше была тяга. Как мы видим, печь уже вышла в рабочий режим. Давайте доложим немножко дров, чтобы она разгорелась, и, соответственно, порегулируем горение. Жарковато, однако. Чик. Печь медленно, но верно прожигает опять футировку, потому что дрова свежие, мы их только положили, сразу началось выделение дымовых, сажа. Соответственно, приоткроем подачу побольше, чтобы у нас интенсивность горения была максимальной, чтобы побыстрее вывести обратно футировку. Ну как, не столько вывести, а сколько сжечь сажу, которая осела на стенках в очередной раз. То есть каждый раз, когда вы закладываете новую полежку, когда футировка темнеет, это ничего страшного.
потому что только еще вот дрова свежие, из них еще выходят остатки влаги, вот эти вот 18-20% в нашем случае. То есть если у вас еще больше влаги в дровах, то есть даже когда печь выйдет на рабочую температуру, вы можете закладывать полежку, у вас вообще все может потемнеть. Так что обязательно нужно использовать сухие дрова. Соответственно, при использовании брикетов нужно их использовать примерно в 2 раза меньше, чем дров по весу. То есть, если мы сделаем закладку в стальные печи такого типа, это 2-3 килограмма, если мы используем брикеты, это 1-1,5 килограмма, не больше. Термическая нагрузка очень большая будет на отопительный прибор, он долго не проживет. Ну, на долгосрочной перспективе, если мы рассматриваем. Тем временем, несмотря на то, что печь все-таки больше позиционируется как созерцательная, у нас тут... Вот до этого снимали Селигер, и от него было меньше тепла, так как там была рамка металлическая, и со стекла так сильно не излучало. А вот отсюда, за счет большого стекла, очень сильно он, конечно, жарит. Да уж, горение завораживает. Ну, в данном случае мы полностью закрыли подачу воздуха. Шибер у нас перекрыт на 50%. И все равно воздух просачивается в топку, но уже не так, скажем так, эффективно. И пламя завораживает. То есть подачи все закрыты. В данном случае, соответственно, у нас только 2 рычага снизу. Но горение прям удачно заложили дрова, очень красиво. Соответственно, в данном случае мы открыли вторичный дожик и подачу на стекло. Сверху видим, как завихряется огонь, и вот за дровами можем видеть небольшие мини-торнадо, скажем так, огненные. Давайте попробуем открыть только первичный розжиг. Как увидим, на задней стенке, ну, я не знаю, тут расстояние достаточно большое, у нас просто вверх теперь бьет пламя, потому что воздух только снизу вверх сразу идет. Ну, соответственно, сверху уже менее, скажем так, эффектно закручивается пламя. Ну и откроем все. Да, горит очень захватывающе. Но жара достаточно много со стекла на самом деле идет. Если какую-то технику, какие-то диваны, кресла, пуфики, еще что-то ставите у вас, скажем так, в помещении, то есть как обустройство делаете, имейте в виду, то есть буквально 1-1,5 желательно обязательно, обязательно отступать. Потому что вот я сейчас здесь сижу, возможно, уже на видео видно, что с меня пот текет. Тут очень жарко около печи. Это из-за достаточно большого стекла, которое еще и панорамное при этом все. Ну, соответственно, печь вообще должна эксплуатироваться это примерно вот в таком варианте. То есть мы полностью закрываем первичную подачу воздуха и наполовину закрываем вторичный дожик и подачу на стекло. То есть у нас пламя уже не так, скажем так, энергично горит, но тем не менее оно достаточно яркое и тепла много идет с топки. Сегодня у нас на обзоре была печь «Свитязь» от белорусского производителя Metabel. Из минусов можно отметить скапливание сажи в нижней части стекла, так как воздух в нижнюю часть стекла никак не подается. Из плюсов можно отметить достойный внешний вид, большое обзорное стекло, красивое горение, приемлемую регулировку горения. Ну и, соответственно, очень хорошая фишка печи – это поворотный механизм. Ее можно поставить как в центре комнаты, так и у стены и поворачивать при необходимости. Эту и другие отопительные приборы, а также исчерпывающую консультацию вы можете получить во всех наших розничных магазинах. Единственная тонкость, что эту печь вы уже не посмотрите. Она продана и в ближайшее время уедет к человеку на объект. Подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про колокольчики. С теплом для вас, Владислав.